вот видишь, и ТикТок я помню, купичку. Нисам, колко нисмо, нисмо баш долго палили. Полно. Долго, не палили. Постоянно чем-то занят. А не море, кад очу ебу, вот, гледам некий фильм, навием, вона ми сто. Ну, надо... Jebe mene onaj TikTok što sam dodao onaj kanal. Što sam filmove... Sam filmove izbacila i to inserte, znaš, ono part 1, part 2, part, bude po 20-30 partova. I sad evo kad tam vidim dobar film, e tu, tu mene zafraka, ja ne mogu povrati TikTok. Jer nađem ga vamo i gledam ja film. Još ako je film u sezonama nekim što ima 4-5 dijelova. Evo opet kiša se čuje. Pa, čuvala. Bila na balkoni i vidjela tam s gore djel takoje, znaš? Bro. Šta ti misliš kako bi ljudi živjeli da nemaju društvene mreže? Ljudi šo? Sve s uma sešli. Ne bi. Njet, konečno. Ne bi, ja mislim da bi opet bilo bolje. Njet, znaš, od... До того момента, как они не выходили, было более. Yes. Вот. А так как человек уже попробовал эти все дружественные мережи, вот. И сейчас, когда все это исчезнет, то человек бы с ума сошел. Никто бы уже не играл там, знаешь, на поле. Вот. Как вот мы раньше, вот я росла. Какой телефон? Какие дружественные мережи? Все, чем все время, когда не убили дружественные мережи. Mam prvi mobitel, kad je bio 2000 maraka, onaj Nokia 3310, ono, jara, neboj to koje je imao, ba tad, pa sam Ericsson, oni s antenama, volki su moji. Matarola. Siemensi neki, nešto. Da. Uglavnom, a koja je tebi društvena mreža, recimo, najbolja, a koja ti je najgora? Не знаю, ты знаешь, я как-то очень сильно так, не так, как раньше, вот раньше я в ТикТоке, ой, в ТикТоке, говорю, в Фейсбуке, знаешь, там сидела, там друзей имели, вон там одноклассники были, вот одноклассники когда были, вот, общались. А сейчас в основном что пошло? Инстаграм, ТикТок, потом этот, как вот, Твиттер, Твайтер. Добро, какой я тебе нравится, а тебе? Ну, не так пуно много сижу, ТикТок. TikTok. А куда ты наигора? Сейчас на данный момент Facebook. Такое, ничего такого интересного. Па, не знаю, и мне не что. Мне TikTok. Ничего такого интересного. Наиболее. Instagram исто мне негде ту испод TikTok-а. А Facebook мне, оно. Такое. Сведено, сада га укину скроз, мне сведено. Абсолютно, онай. Jer nema šta dobro da čuješ, kad god uđiš to je nešto loše, onaj ubio onog, onaj ubio onu. A dno je to že, onaj opljačku, onaj ukro, nako ovako, sve neke gluposti, nešto. Nema više te slavosti, te ljepote da izbaci čovjek nešto na Facebooku fino, da kaže ljudi danas je se desilo to i to, danas smo napravili kuću. Porodici koja nije imala gdje da živi. Danas smo kupili auto porodici koje je stvarno bilo potreba da se kupi auto. Tu nema, ono sve, ne znam, vidjela se, imaš ni stranica ta na Facebooku što gledam, one žene. Jevo, majko, to je ugačice matange, sise, volki, ona se slika. Znači, ona se prodaje preko Facebooka. Zato mi je Facebook pomrzao. Svejedno bi vala ukinulo ga, ne ukinulo ga, možda ću ga čak i ja sam ukinuti, svejedno. Ne, želim još što raniše po Facebooku. Među boljim opcijama. Instagram isto, Instagram je jako dobra stvar. Ne znam, ja ne sigurno Instagrama i mi, no ni sigurno Instagrama. Pa nisam ni ja, ali eto, bolji od Facebooka. Tako kako očin mnoga mi je sprašava, znaš, vše je... Когда мы с Фатимой выходили же на этот, я на вообще имею, ну, телефон там, какие-то эти. Ага. Вот.
Нет, говорю, я вообще ничего не имею. Ни телефона, ни Инстаграма, ни ТикТок, вообще ничего, короче говоря. Ну, просто как бы с дочерью, да, вот так вот общалась. Не, види, društvene mreže su dobra stvar ako ih dobro iskoristiš. Понятно. Evo, recimo, ti nisi jedina na svijetu koja je daleko od svog djeta. Понятно. Mnogo ima ljudi koji žive ovdje, djeca ne žive u Americi, u Njemačkoj, u Australiji i tako dalje. Понятно, да. Znači, društvene mreže su dobre, uzmeš mobitel, svoje dijete nazoveš, gledaš svoju porodicu, nazoveš, gledaš, pričaš i to je to. To je dobra stvar. Ali je loša stvar, što ja, evo, što se meni daje do znanja, da se žene skidaju gole na kameru i svašta nešto. E, to je loša stvar. A najdobra je stvar, normalno, nazva svoju porodicu i gledati, jel tako? Так. E, to je to. Время меняется. Ты видишь, жена сейчас, она не, ей не стыдно, например, У себя нее показать. ничто. Ей все равно. Она выслала нюх дали сто ауто на полу. Эво как, види, валял, я лепа. Что ж, я говорю, мол, она же лепа, не могу речь нигде. Я. Нет. А? Нет. Что? Не так должен ты речь. Что ж речь? Не лепа. Ничего нового. Ты только одинаково. Нису я на. Как это есть? Нису Бога. А что там может поменяться? А? Нехай ма више сока, нека манье, нека лепши мир. Ну, это ты только, знаешь, вот так вот только посмотреть тебе. По мне видно сам погляд. Да, ты же... И все. А дальше у тебя выход на поле закрыт. Де вон, сису, де там, де вон, де дви. А что ты нервничаешь? Оставь покое, диван. Блин, он сквечешь на стороны Путин. Хочешь совы или совы? Совы нельзя. Шарик, все равно. Шарик, все равно. Сейчас выпадешь у Чарли, он тебя покусает. Не мой, бичи, баку. Я не знаю, что я. Спалай. Чарли! Спалай. Спалай. Оставь в покое. Ну, а что им свидел, что в ночи он лепо спал? Я свак пробудим. Pijem vodu, pošto je ovo, vidjela su, mora uvijek imat vodi. I ovo pijem vodu, on pogleda, vidi da ja pijem vodu i ništa, ona se ispala. Ujutru, kad je već jutro, ja nje gledam, miri naš, gledam. On budanje i ništa, on sam čeka, ko će ustat prvi. E, sad sranje nadolazi, ako ja odim pišat. I kad se ja vrati. Nema više ispala. Sve to ostalo. Kvak, kve, kulu, davaj, davaj, alo, nako, ovako. Gotovo, veli, ovaj usto i završeno. Ti uspomni kada u tebe ta temperatura bila i tebe budilnik ja postavila na 3 часа ночи. Ja. А я не знала, что у меня такой який будильник. Як то? Поячала до края, я вот так припала имя и Чарли, я и... Чарли белый. Я чуем, он видите, бум-бум-бум, приема. Vidiš, šta je ovo, alarm zvoni jutri i ujutru. Ispuhal se, spaval se, slatka, i tu probudio se tak. Mogao sam biti car. Da te više ne sretnem duša. Вот раньше это, я тебе хочу сказать, в основном только в одноклассниках сидела. Только в одноклассниках. Во-первых, знаешь, как с моей школы, ну, школа, с моего разряда, вот все, кто же, все, кто куда поуезжал, кто куда разъехался, кто, опять же, был, ну, в России, там, родители уехали, там, и потом ребенок туда же уехал, ну, на заработки, знаешь, такое. Вот, кто куда, тоже. И вот так через одноклассники мы общались. Вот, там, что, как, играли в игры. Это же такая киша, яка? Он не знал, мы верим, да, киша. У, есть. Да? Види, не он что ударил, ой, киша, я раны, то ебену не И знаешь, вот так вот играем там в игры, а играют в эту игру, например, там, короче говоря, люди, ну, со всего, ну, там, мира, короче говоря, знаешь, там, вот, и там я тоже знакомилась там с людьми. В каком плане? Там женщина, там, знаешь, ну как, моих годов, ну, женщина, короче, девчонка тоже, такая же, как я, девчонка.
играли там, знаешь, как бы там вместе. А она там где-то с России, аж бог знает откуда. И такая мне притча: приезжай ко мне в гости. Я говорю: здрасте, где я и где ты? Пока мы на оленях, знаешь, доберемся к тебе туда. Она говорит: да. Ой, приезжай, говорит, у вас такие классные зимы. Я говорю: да не, говорю, в Украине как-то посижу, спасибо. Неохота, знаешь, вот так вот. И там со своими, ну сколько, вот там, знаешь, как школу закончили, растерялись. Много-много растерялись, повыезжали. Кто женился там где-то, там, кто на заработки поехал. И так вот. Все поразъезжались, тоже и я тоже куда-то уехала, все. И так вот. Потерялись. А потом одноклассники пропали. Вообще, короче говоря. И вот этот Фейсбук. А никого не можешь найти. А если даже находишь, то находишь левые, понимаешь, какие-то профиля. Ну, что... Алло, я с тобой притча. Я слушал, меня. Вот, левые профиля, что это даже не мои, короче говоря, с теми, с кем я училась. Ну, они мне пишут, там, я, например, вспоминаю там фамилии, да, сколько уже лет прошло. Я закончила в школу в 95-м году. Это сейчас уже какой год? Дофига, короче, я понамного. Вот. Вспомнила там фамилию, давай искать. Пишу там, да, например, там, привет, как дела, там, сколько лет не виделись, то все, где ты, что ты. А левый профи просто взяли, знаешь, ну как вот. И, а ты кто? Здрасте, кто? Учились вместе, за одной партой сидели. А вот это же Ирка, ну, короче, а мы так... Ты же видел мой дом. А вот так я тебе показывала, где Лилия живет, в том доме, ну, вот это. Она жила, но она после школы в 95-м году как уехала в Америку и больше, ну, не возвращалась. И первое время вот это же мы писали, когда были одноклассники, мы списывались, все, я же говорю, что... Общались между друг другом, так, знаешь, классно, ну, все-таки поддерживали всегда общение, ну, чтобы не теряться, то нормально так было. А сейчас ты даже не знаешь, кто где, потому что нету, и очень много повыходило, что людей, что, может, у кого-то телефона нет. Ну, хотя не поверю, чтобы не было телефона. Без телефона моя сейчас мать. Даже и не пойду. Сади, это все роди из печки, изоди, от моего телефона. Я тебе хочу сказать, он больше знает, чем ты. Я была. Мне мои дочь, как я видел в игрице, я была моя, гадам, добрая игрица, это была моя скинь. Знаешь, ночью нечто не YouTube, гледам, сварно занимливо. Знаш, пошто i pratimo, evo videla si sama i ti odiš u sobu i gledaš šta oni radi, šta gledaju na mobitelu. Znaš, onda meni dođu obavijesti što god te gledaju, što god hoće i meni treba, dođi mi pristup, da li da im dozvolim ili ne. No, понятное дело, это контроль родительский. To je to. To je dobro što su napravili. No, kontrol je dolžen. Ali tehnika ide, vidit ćeš šta se desi za 10 godina. Za 10 godina... Это, знаешь, я тебе хочу сказать, еще фильм такой я смотрела, и он до сих пор его все смотрим мы, ну, я имею в виду русские, да, вот русские, украинцы, ну, вот, любой фильм этот знает. Называется он «Москва слезам не верит», знаешь, короче. Там три подруги, вот, и одна подруга там из них познакомилась, узнала, как это у вас, Момка, ну, короче говоря. А он работал на телевидении. Еще, знаешь, там показывают старые-старые такие кадры. Какая камера, знаешь, такая, она на колесиках, она, знаешь, ездит там туда-сюда, ну, знаешь, нету еще такого. И он так сказал, что вот посмотрим, что будет там через 10, там, 15 лет. Телевидение захватит весь, ну, мир, вот, телевидение. Ну, тогда за интернет, за телефоны, тогда слова не было. Ну, фильм еще какие годы. Он говорил за телевидение. Когда еще телевизоры были, знаешь, вот такие вот там. Что надо было, чтобы он заработал, подойти его бахнуть. Знаешь, ну, конкретно, чтобы он показал тебе что-то, что он там показывает. Вот. И он тогда такую фразу сказал, что вот посмотрим, вот. Как будет, короче, что телевидение захватит. И в самом деле, знаешь, вот, а откуда они там могли знать, что телевидение так захватит? Сейчас какие камеры, ты посмотри.
pa stavio tu kameru i... A dron leti, snimala te sve. Da. Vidjela se sve situacije. Ja što bi ja ću vam havaju šup. Ne znam. Joj, ste ova kiša, ova kiška, pa da vam sam spavala. Понятное дело. Так я что еще о чем хочу сказать. У нас еще такой мультик есть, это, ну погоди, про волк. И там это такой, знаешь, фотоаппарат, вот, как с таким, знаешь, ну, который выдвигается. Mm-hmm. Вот. И там этот волк, ну, себя вот так на стадионе, знаешь, ну, фотографировал, так значит, тин, тин, тин. А внизу, знаешь, ну пишут, короче, вот вам, пожалуйста. Как прошло, вот в те года мультик, и селфи он делал, понимаешь, ну вот себя да. Сам фотографировал. И тут сейчас, да, когда девушки вот идут, вот когда селфи вот так вот постоянно делают. Я. Вот так вот. Вот откуда все там знали, что вот так вот, такое вот настанет время? Техника, я даже слава, кто видит далеко. Да. Daleko sateliti ovi lete i gore, vide cijelu zemlju, vide i sve, mogu šta hoće, ja nema tu puno priče. I bit će ti sve što više vremena ide, sve će ti novija i novija tehnika ići. Evo sad imaš auta, sama vozi. Ti uđeš, kažeš lokaciju, on te vozi na tu lokaciju. Sam ide na kružne tokove, sam ide na raskrsnice, na semafore, na pješačkim prilazima staje da bi prošli pješaci. Znači sve samo auto vozi. Punje kamera, punje senzora, znači ne znam vrati. Tako? Kako to? I to sve čovjek napravio. Sve čovjek, znači ljudski mozak iznosi. Ali jebe što ovo? Ajmo mi malo, hoćemo spavati. Spavati. Što? Hoćeš spavati? Pa ne mogu ići, moram. Nada pokušati, potom spavati. Misliš? Konečno. Kto už spit na holodni želudak? Ko? Pa. Nada. Ma neću će više.